Очень интересно. Очень интересно. Да, я тебя обойду. Опять скажешь, я тебя снимаю. Зачем? Вот там где-то поехали. Куры. На бесплатном участке дороги. 70 рублей стоит проезд 35 километров. Вот такие вот пироги. Немножко остановились. Идем, улица Кузнечная. Мы тут остановились в кустах у какого-то дома и ищем подход к Епифанской ярмарке. Тут у нас должен быть мед. Вкусненький. Ладно, погнали дальше. Иди-ка со мной рядом, пожалуйста. Ты мне прям перед макушкой. О, Надя! Церковь. Всякие арбузы, дыни. А вот музей купеческого. Вот какой городок. Что это такое? Детская горка. Себе. Посмотрите, мертвые пчелы. Да, подмор называется. Начать подмор. Мы покупаем медовый квас. Бутылка сколько? 300 рублей. А он еще плюс. Вообще это. Люди с ними что-то еще делают. Спасибо. Всякое вкусное. И много отличных оценок. Какая красота, гляньте. Это отличный котик. О, супер. И по случаю. Вот здесь такая вот сцена стоит, здесь все действие, здесь площадку детскую делали, здесь 100 лет не была, сколько всего изменилось вообще. Церквушка такая, солнце. Очень красота. Такие самолеты летают, представляете вообще. Вам понравилось? Ваши советы. Да, друг за другом занимаемся. Вообще, да, Знаете, нам вот такой большой, туда бросьте. Где они? Дайте мне их поймать. Меда, море, меда. Вылез, смотри. Это ж офигеть. Летит. Вот есть такая рукодельница. Обалденная, красивая женщина, которая шьет вот такие уникальные игрушки. Просто сногсшибательные. Везде-везде. Зайкин дворик. Солнце падает не очень удачно. И я тут как тень вообще. Где визитка-то? А? Да, фоткаем. Так, быстро фоткаем, звоним и все разберем. Мы уходим. Все. Ничего себе не купила. Интересного. Приехали на прудик. Красивый деревни. И колючки. Колючечки. Тут целая куча бабочек, ребята. Там какие-то самосвалы. Короче, тут целое семейство. Ага. Ребята уезжают, а я иду снять бабочек. Очень хочу показать. Да.
Догоню. Просто целое море мамочек. Такого не видела никогда. Спугнул. Ой, их трое, гляньте. 3 штучки к нам плывут. Это, наверное, мама, папа и детеныш. Четким строем. Не, пруд красивый, конечно. Они на рыбалку к вам плывут. Угу.